Сходите, получите шевчевку. А, прежде всего, если можно, такой стандартный вопрос, да, вот с каким расположением по прибылям а спорта.

расписание на этот день еще не знаю, что будет завтра поэтому да, ничего не могу сказать а как личные физические кондиции совсем не важно, вчера как? Ну, нормально, как обычно на следующий день после игры немножко э, уставший думаю, что ну, сейчас у нас будет такая разрушечная тренировка у тех, кто играл поэтому думаю, что успею Как вы игроки в коллективе? хороших ну то есть не, некоторые ребята только вот только доехали то есть э, обнялись, при встрече, то есть все хорошо. Склоки в прошлом? Динамо, шахтер это все Точно в прошлом уже. А максимальная задача какая? Победить в двух Ну сейчас перед собранием, перед тренировкой открыто было объявлено, что не просто едем за очками какими-то, да, там не за одним, а едем побеждать. Косово, да, вот страна по размеру меньше, чем Киевская область, нет, не, Нет, давайте будем тогда смотреть от игры к игре. То есть сейчас Турция, то есть надо Турции выиграть, а потом будем уже смотреть на а из состава кого-то Мы, Мы еще так ее особо не просматривали, но то, что было, то, что нам скидывали там э, в группе там видео, которые смотрели, там э, и особенно показывали их проблемы, которые присутствуют там, при игре в обороне. То есть А выделять кого-то лично, я бы не стал. Сказали, если не ваши чай, это не шайчали. Ну, он не такой уж и молодой, то есть я его еще знаю по Запорожью, поэтому не не, не сдобывался. А ваш одногруппный, да, Виктор Циканков, вот, увы, парня вызвали, парень засветился, травма. Общались с ним как-то по этому поводу сильно расстроился. Не, не успели. Я только увидел, когда он, мы вместе приезжали в сборную. То есть я даже не знал, что у него что-то там серьезное, что он уехал, уедет. Жалко, конечно, но он такой парень, то есть, ну, не говорю перспективно, же хороший футболист. а то, что травмам подвержен, это, конечно, большой минус. То есть, дай бог, чтобы они не мешали ему развивать его карьеру, как она может развиваться. Все вот постоянно, когда мы играем с турецкими клубами, с турецкой сборной, постоянно вопросы о турецких болельщиках. Но вы то уже и бишектаж пережили, то есть. Не, я не пережил бишкеташ, потому что я не играл, у меня была дисквалификация. То есть, ну, ребята, которые там были, э -э, то есть, которые играли, говорят, что это самые сумасшедшие болельщики, ну в хорошем смысле этого слова, то есть. В том смысле, что они кричат, начинают игры, то есть они собираются там за полтора часа, еще команд нету, а они уже на стадионах. То есть это большой будет э, плюс для них, то есть для, для Турции. Но я думаю, они э, точно так же они могут сыграть против них, то есть если, дать бог, у нас пойдет хорошо игра и мы забьем быстрый гол, то я думаю, что нам сыграют на руку их болельщики.